Ребятушки мои хорошие, всем привет, всем доброе утро, всех вас целую, люблю до луны и обратно. Гляньте, какое у нас чудо появилось, вы, наверное, даже не поймете, кто это. Это кролик. В общем, это, знаете, Пушок, Камила его назвала. Это кролик декоративный, который вот эти в квартирах живут. Гляньте, у него ни глаз не видно, ничего, что у него здесь. В общем, пушистый такой, вот его глазки у него красные. В общем, нам его сегодня привезли, подарили. Он жил у одной семьи в квартире, то есть дети игрались. Ну и понятно, что кролик и квартира – это вещи несовместимые. И привезли его в аул. И вот это чудо. Стал жить в ауле. Он был намного меньшими размерами. Его вот так откормили. Вот этого кролика декоративного. То есть он уже стал размерами, как обычный кролик. И он вот бегал, то есть он ни в клетке не сидел. Бегал, жил своей такой аульской жизнью. Жил с курями, с утками, с гусями, с собаками. На солнце мы когда приехали его забирать недавно, а он на солнце лежит на спине, греется. Представляете? И когда уже начали подходить, он убежал. Ну вот его поймали и привезли нам сегодня. Гляньте, какое чудо. В общем, Юлька опять начала хозяйство разводить. Но это не столько, как мне, как это дети хотят. И кому я его назвала Пушок. Гляньте, я не могу понять. Вот это у него, ну, не видно вообще, как будто комок какой-то. Вот ушки они у него постоянно вот так лежат, он их вот так ложит. Глазки, вот вообще глазок не видно. Гляньте. А глазки у него сами голубенькие, а окантовка красная. И вот такое пушистое чудо. И мы его сейчас выпустили. Ну, думали, как вот он будет, как вот этот кролик. А он как убежал в соседний двор. Тимур пошел, нашел его. Так что будем пока держать в клетке. Сейчас я клетку переставлю, им там уберусь, все. И будут жить там. Ой, ты чудо, какой у тебя носик. А такая мордочка у него, знаете, «Любите меня все» называется. Такая недовольная мордочка у него, да? Недовольная. Так и норовит убежать. А можно я подержу? Подержи. Смотри, вот он царапается. Ну ты рада? Как ты его, на Пушок называешь, да? Да, он такой пушистый и пушок. Приятный такой. Угу. Ребятки, лично с вами здороваюсь. Вот так вот визуально. В общем, зачистка у меня в сарае. Там стирка, тут зачистка, кролики. В общем, я все на заднем дворе сегодня. В общем, в сарае буду наводить порядок. Вот такое вот буду место, так сказать, минимизировать. Потому что сарай — это все то место, где что-то нам не надо. Я говорю детям: ну отнесите в сарай, отнесите в сарай. Ну и, соответственно, они ставят вот где принесли. И поэтому хочу сегодня все расчистить. Все лишнее, то, что мне не нужно, повыкидывать, пожечь. Потому что вот мы когда приехали, да, сюда с Абхазии, мы же на квартирах столько лет жили. И привезли с собой вот, ну, вещи, которые были наши, там, да, стиралка там у нас была с собой. И, в принципе, все так. Ну, какая-то там кухонная утварь. И вот за вот эти годы, да, 9 лет мы здесь живем. Накопили барахла, вот все 4 сарая у нас чем-то заняты. И все это нужно, и все это в хозяйстве пригодится. И поэтому вот все, что не нужно, пихаем. И сейчас я лично в своем, в те сараи я доступ не имею. Там все мужа лежит, то есть он будет решать, там, что нам нужно, что не нужно. Вот. А здесь я буду сегодня делать конкретную зачистку. Прям вот не жалея ничего. А то вот это все нужно, потом лежит годами, это нужно и не нужно. Вот посуда у меня здесь есть. Вроде бы и выкинуть жалко, и как бы она когда-то пригодится. А когда она пригодится, фиг ее знает. Закрутки отдельно. В общем, бардак полнейший. Такой творческий беспорядок. И вот хочу сейчас вот этот весь шкаф забьем полными банками, чтобы освободить лишние полочки, что-то поскладывать обратно. Ой. Это компоты, вот я в этом году крутила. Подвала нету у нас, хранить негде. Поэтому все храним в сарае. Хорошо, вот эти годы зимы теплые. И ничего у нас так не замерзало, не подмерзало. Но я вот в этот ящик раньше складывала уже готовые закрутки, компоты.
В этом году закрутки особо я не делала. Ну, закрутила компоты, кое-что заморозила. А когда у меня не было вот этой морозильной камеры, я крутила. У меня ни одной банки пустой не было. Но мы уже заелись. Заелись до такой степени, что нам уже компот не компот, закрутка не закрутка. Поэтому в этом году такое закруточное голодание у нас. Пускай все соскучаются. И на следующий год мы с вами как накрутим. Так, хочу здесь вот в этом ящике сложить только 3-литровые банки. А наверх поднять вот эти все 700-ки и освободить чуть-чуть полки. Чтобы у меня вот эти полки были свободны, чтобы я могла что-то складывать. Вот все трешки хочу сейчас деть сюда. У меня еще вот здесь вот тоже трешки. Банки все мою, они у меня чистые всегда, но вот пыльные из-за того, что это сарай. А знаю, некоторые люди не моют банки. Для меня это вообще большая дикость. Когда вот едят, убирают, ну типа, что, перед закрутками ж опять надо будет мыть. А потом это все с дела засыхает, начинают отшкребывать. То есть такое я не понимаю. Но я думаю, большинство людей делает именно так, как я. Так, ой. Потом в дальнейшем тоже надо будет все отсюда выносить, штукатурить. Так, а у меня больше нету. Вот такую мне еще одну полочку бы. И было бы нормально. Может, с какого-то картона сделать. Сейчас придумаем что-нибудь. Ну, все, закончила я с банками. По-моему, все переложила. Смотрите. Вот, уместилось все в один шкаф. А то, получается, и наверху вон там, и вот здесь вот вверху они у меня хранились. Так что вот я сколько полок освободила. Вот такое вдохновение на меня нашло. И уже места свободные есть, можно будет что-то переложить. Вот вроде бы все нужное, да? И с другой стороны, вот от мясорубки коробка. Ну, блин, там и соковыжималка хранится, и насадка, по-моему, на колбасу. Вещь нужная. Поэтому коробку выкидывать не буду. Сложу вот так и сложу, и поставлю ее сюда. Так, дальше. Вот здесь у меня это вот такой сервиз мне дарили, но пока я им не пользуюсь. Он очень хороший. Это я уже в новую эту поставлю. Он, знаете, даже чей? То есть это не Китай. Это Германия. Германский он, да. Хороший такой, нежненький. Это, знаете, чайные вот такие кружечки у него. Тарелочки под торт потом. Ну, в общем, такое вот все. Блюдечки на 22 персоны. Вот новая стоит. И жалко с одной стороны. И с другой стороны я не Плюшкин вот это вот хранить там сервизы, да, веками, годами. Ну и вот в эти условия пока жалко. Так, дальше. Вот эти банки у меня идут на выброс, вот эти закручивающиеся. Кто-то вот хранит их, да, что-то в них закручивает. Но надо каждый год покупать новые вот такие крышки. И знаете, вот этот разнокалибер я не люблю. Когда вот закрутки делала, да, у меня 700-ки в один ряд стоят, там пол-литровки в другой, то есть чтобы я могла сверху что-то поставить. А когда вот эти вот разнобойные банки, вот с этими разными непонятными крышками, ну, в общем, я не любитель их, и мы их, знаете, я их никак выкидываю. У нас в сарае, там есть место, где мы складываем все стекло, и потом вот у нас в ближайшее время намечаются ступеньки будем заливать. И вот это все стекло по объему, оно пойдет в бетон. Поэтому вот такое безотходное производство. Герб России. Вот спросите, да? Он мне нужен? Он мне нужен. У меня потом есть одно место, куда я это повешу. Ну, когда, куда, не знаю. Так что тоже вещь нужная тоже лежит здесь. Потом вот микроволновка. Это тоже все никак руки не доходят. Тоже вроде вещь нужная, надо отвезти к мастеру, сделать ее. Она, знаете, что, стрелять начала, вот амортизаторы там, что ли, в общем, не знаю, что, но надо тоже отвезти к мастеру. Так вроде ничего, Samsung вроде еще должна работать.
Ну, в общем, видите, человек Плюшкин, да? И то, насколько я не Плюшкин, но я получается, что Плюшкин. Мне все надо, все храним. Кому храним? Это ж когда-то все, да, вот выкинется. Наши дети, наверное, будут смеяться, да, над нашими. Вот я когда иногда сама с собой рассуждаю, да, вот думаю, мы ж вот что-то строим, да, что-то лепим там, думаем, вот нашим детям, да, наши внуки или правнуки, наверное, посмотрят, скажут, вот наши предки, да, взяли пластмассовых окон понавтыкали, да, какую-то крышу там непонятную накрыли. И вот жизнь человека заканчивается, а вещи остаются. И все копим, копим. Так, сложу я эту бандуру сюда пока. Вот поедем, надо в ближайшее время забрать, отнести ее в ремонт. Если она безнадежная, тогда, наверное, там ее и оставить. Пусть на запчасти возьмут, что-нибудь сделают с ней. Дальше, вот это что? Что это у меня? Так, семена огурцов. Где семена? Их нету уже, пачка пустая. Дальше, химия. Средства от медведки. Не знаю, положу. Может, на следующий год пригодится. Так, тут у нас что? Вот эта штука, перец, чем молоть. А мы ей не пользуемся. Пульты. От чего? Зачем? Мусорку. Так, ну этот триколор, этот еще пригодится. Баночки, скляночки, новая мочалка, фонарики, монарики. И все нужно, все нужно. Тут у нас что? Ой, тут тоже что только нету. И веревочки, и бечевочки всякие. Диск какой-то. Что за диск? В общем, девочки, в топку сейчас буду пускать все, абсолютно все. Потом покажу вам, что получилось. Ну все, ребятки, подхожу к финишу. К финишу вот нагребла целый мешок барахла. Вот это все идет в костер. Все вот это жечь. Вот. Сносим, все нужно. А оно, оказывается, нафиг никому ничего не нужно будет. Копим все, копим. Вот я же вам говорю, приехали, накопили 4 вот таких вот сарая, 4 отсека у нас. Планировали, что это будет у нас все под хозяйство. Но хозяйство решили не держать. И вот складируем. Все нужно нам. Так, поливаю, чтобы пыль. Все ящички, все перетерла. Все, сейчас подмету, покажу вам, что получилось у меня тут. Ну, в общем, вот, смотрите, что получилось. Вот, это что у меня? Гладилка. А она там прикручена, не собирается, поэтому она только вот так и стоит. Вот, компоты-мампоты, что я закрутила. Вот, видите, а вот это все было забито банками. Вот так сложила все компактно. Вместилось все вот в эту полку. Здесь тоже вот такие барахлушки. Вроде и жалко, но нужно. Здесь кое-что по посуде. Но вот это я посудой пользуюсь. Это такие нормальные тарелки. Просто у меня их много, поэтому я часть вынесла вот сюда. Когда надо, занесем. Все нужно. И формы вон для хлеба. И графины, все надо. И в этом места тоже нету в этой кухне моей импровизированной. И поэтому что-то сношу сюда. И колонки вроде нужны. Здесь тоже кое-какие вещи лежат, которые, не знаю, пригодятся, не пригодятся. И выкинуть жалко. А вот это у меня, это сын сам делал. Смотрите, какой автомат. Как настоящий. Сам вырезал, выпиливал. И тоже все лежит в сарае. Нету места в доме абсолютно. Не знаю, как вот в квартирах люди. Ну, они, наверное, столько и не купят. Нафиг им столько банок и столько ведер и всего прочего. Там тоже, видите, вон ведро у меня сахар оставался в мешке. Пересыпала в чистое ведерко, накрыла герметично, чтобы никто туда ничего не попал. Вентилятор уже не нужен в этом году. Ну, в общем, вот так. Вот эта ведерко приспособила для химии. То есть все вот эти мои химикаты, чем я в огороде пользуюсь. Там деревья брызгать, что-то делать. Все сложено. Вот этот палас вроде и старый, вроде и вдруг пригодится. Тоже сложила.
Ну, в общем, вот так вот, девочки, и живем. Вот так и живем. Вот такая сараюшечка. Аж на душе стало приятно. Все, сижу на сундуке. Как говорится, над златом чахну. Сижу, любуюсь. Сижу такая довольная, счастливая. На душе прям так. Как будто что-то серьезное такое сделала, освободилась. Ну, а что, целый мешок барахла. Это ж надо накопить его. Там и обувь идет, там и всякие вещи, всякие штучки, дрючки, не знаю. Не люблю я, не любитель хлама. Ну, блин, вот в частном дворе все кажется нужным, все кажется необходимым. Может быть, не сейчас, а потом. А вдруг сейчас выкинешь, а потом пригодится. Ну вот, одну секцию убрала, сижу довольная. С одной, у нас здесь 4 секции. В одной секции на следующий год будем делать летнюю кухню. Ну, она по размерам, вот секции такие не маленькие, ну и не сильно большие. Для летней кухни само то. И вот первую секцию тоже там сейчас завалено стройматериалами. Чуть подразгребем стройматериалы и хотим же со старого дома в этом году переехать. И, наверное, все сложим в старый дом, все, что у нас останется по стройматериалам. А потом что? Потом все вот это поштукатурим, первую секцию на следующий год, если все получится. Потолки подошьем, сделаем. И я хочу, вот, чтобы мы все лето проводили вот в этой летней кухне. В плане пили, ели, крутили банки, там все вот это вот грязнульки, мухи, потому что мух в частном, когда живешь в частном дворе, как там не говори, как ты не закрывай, мухи попадают страшно. У нас еще здесь комплекс, где держат коров, и вот с каждым годом это становится все хуже и хуже. И вот я хочу в новой кухне ничего такого не делать, и чтобы у меня летняя кухня была даже для того, вот, даже вот здесь, вот, что здесь делать мухам, да? И все хочу вот потом готовить, даже зимой, да, выйти ту же рыбу пожарить, те же какие-то вот, если ты жаришь там пирожки или еще какую-то выпечку такую, которую ты на масле делаешь, чтобы все делать в летней этой кухне. Ну, вот такие у меня мечты. Ну, пускай она летняя будет, но тоже хочу, чтобы была красивая, уютненькая такая. Здесь вот навесик небольшой у нас, ну, наверное, 1,5 метра он. Но, тем не менее, чтобы вот выйти, посидеть можно было. В общем, все лето, чтобы проводить вот в этом блоке. Чтобы в дом заходить только ночевать, ну, если кто-то придет там, да, из гостей, заводить потом в новую красивую кухню. Так что вот так, ребятки, вот так у меня дни проходят. Тут уберу, там пока тут закончу, там начну. И вот так вот целыми днями. Сейчас у меня опять же стирка. Сейчас стирку закончу. Ну и пойду готовить обед. Обед уже. Какой обед? Уже время у нас сколько? Уже, наверное, и ужин пойду готовить. Сегодня дети сами там по кухне, в общем, доедают то, что есть. А я вот так вот занята. Погода хорошая. В общем, делай. Завтра, наверное, начну, если такая же будет погода, огород уже весь свой чистить, убирать. Ну, у меня там капуста чуть осталась. Капуста пускай пока будет, остальное все покошу. Косить буду сама вручную. У нас есть эта косилка, но она что-то, короче, с ней не то случилось. Надо ее вести, мастерам показывать. Ну, я ручной косой кошу, и как бы ничего, я уже привыкла. Хотя вот я всю жизнь в городе прожила, я только здесь вообще в руках держала косу. Вообще говорят, это мужская работа, не женская. Но мужу некогда вообще этой ерундой сейчас заниматься, там, огородами и всем этим прочим. У него и так завал полнейший, поэтому ничего там такого не вижу. Возьму косу, все перекошу, потом с детьми выйдем, граблями все пособираем и подожгем. Так что вот так. На этом я с вами прощаюсь, мои хорошие. Все, всех вас целую, люблю, до луны и обратно. Пока-пока.